Добрый день, уважаемые подписчики! Сегодня хотел бы рассказать о следующем этапе. Камин. Будем готовить перегородку из кирпича и портал. Портал тоже из кирпича шамотного. Вот под такую плитку. Первый ряд выложен. Заднюю стенку кирпича. Начало есть, продолжение будет. Еще и замажем, заляпаем, кирпич поднимется еще, будет еще короби. Филипп, улыбайся. Помощник новый, второй помощник.